Вот пейзажи России, матушка, родной СНГ, ни с чем не перепутаешь. Сортира на улице не хватает. А, вот, вот теперь все. Надо заняться этой, сука, как там она называется? Когда ведешь машину, одновременно мажешься дезодорантом и пытаешься пить пивас. Опасная обеспеченность? Нет, Келли, подумай! Многозадачность, нахуй! Мы справимся! Прежде чем я позволю тебе ехать, пройди тест на алкоголь. Трезвый, под мухой, сосиску, Борис Ельцин. Посмотрите на него, он же стоит и издевается над нами, сытый, откормленный, наглый вообще. Я сейчас вот думаю о вас и о людях, извините, вашего цели.
Hey, lads, today I'm gonna show you how to drive a car. My pants assume, but like... God, Morty, you died of toxicity due to all the drugs and alcohol swirling. Человек, иди сюда. Reach out. I feel something. Yes, I feel it. Really? Wow, it's really strong of you. Oh, don't fall in it.